ставить кому-то в рот и под хвост, будто ковыряясь в помойке, из поддельной страницы следить за тобой, не сокращая расстояние, оставайся холодным, опереди удар в сердце ножом. Был не до конца откровенен, не до конца с тобой, не до конца погружен, не выходил из комы, подавлял крик счастья, говорил она всегда вскользь, ведь каждый уже был кому-то привязан, типа слишком рано играет по-взрослому. Твои чувства притуплены, ревность наиграна, дистанция — это моя броня. Ты была таблеткой экстази под языком, и последний миг я засал принять, опасаясь, что придется трезветь. Буднего дня искал подвох в каждом жесте. Надо было проебать тебя, как друга из романа. Я его качество всем написать. Твое имя вырвется со стоном оргазма. Со спор на актрису лицо увижу на миг, а потом смотреть в точку, ожидая, когда закончатся все мои деньги и дни. Все же не был готов к твоему уходу. Как две бухающие на травке перед боем не поднимаются кулаки. Один за другим пропускаю удары веблоя. Не получилось держаться ровно, как последний шанс победителя бить одиночество. Уехать по бесконечному маршруту, взяв с собой лишь носки, трусы и блокнотик. В свободе даже менее комфортно, чем на страницах шума и ярости. Еще бы вырвать секунду, а потом доживать, прощаю тайлав с закатом. Упущенное время, в которое на тебя не смотрел, как котята, тонущие в реке. Какая-то полароидная фотокарточка завалялась в моем рюкзаке. Беру ее на руки, будто это наш ребенок. Жизнь превращается в бесконечный самоанализ. Удерживая оборону, музеи памяти на поправку идти отказываются. Сумасшедший сторож в пустых коридорах, свадьбую пыль с картин на стенах. Это я, муравей, ползущий по изображению макросъемки твоего тела, оживляя желанием каждый миллиметр. Пью я, чтобы спастись от врачей, ведь болезнь теперь самая лучшая версия меня. Настоящая личность в разрушенном банке. Звонит телефон через определенные интервалы. Это я тебя атакую, как банк с ночника. Заваливаю с разных ящиков спамом. Немного отремонтировал наше жилье и прошлое, постоянно тебя переписывая, как за главный трек перед релизом. Ты так далеко и так близко. На этот раз все получится. Ныряю на дно морской за жемчугом. Все меньше смысла и глупее надежда. С каждым новым метром при погружении не оставляю дыхание и сил на обратный путь. Утонуть в развращении мнимом. Я все еще здесь, я в тебе навсегда, как чай, пролитый в любимую книгу. Пока я думаю о тебе, меня не отправят на кастинг. Растерзает толпа, страшная сказка. Пытаюсь отсрочить финал, это главный бой в карте. Без ограничений по раундам, как Гумилёв в ущелье ищет Ахматова. Пишу этот диск, пошепчущий мне жить без тебя. Голос за кадром, мой альбом станет заклинанием против всех стариков, не тебя, а других. Лепестками цветов, по которым ты ходишь моим монотонным гимном. Лучший пляж у тёплого моря, дом, который только для нас построил. Совместный зон, оружие самообороны, свободная от врагов территория. Воображение — это женщина, с которой я каждый раз засыпаю под утро. Она ложится ко мне только когда на работу спешит улица. Прячут лица люди за воротниками, а я своим утыкаюсь в ее волосы, шею, грудь. Я пустой без нее, как гельзи без пули. Нас не разнимешь, и жжет слаще печенье полет. Она может быть какой угодно, но я не хочу, чтобы напоминала тебя. Прогоняю даже попытки представить наше невозможное счастье. Не проявлять привязанность к памяти. Травить твой голос хардкором, как шумовой гранатой. Отжиматься два раза по сто, если свои ебло достигну заплаканным. У меня есть список актрис на случай, если ты подберешься близко. Телефоны других, я могу их вызвать, и тебе будет нечем крыть, это ты заебало мне снится. Я хочу распоряжаться своими снами, как набором блюрей дисков. Я тебя ненавижу больше, чем техное управление по прогрессу экстремизма. Посмотри, я прячу свой телефон под матрас, чтобы меня не затащило в твиттер. На этом празднике жизни я чувствую себя лишним, хотя я не вижу там ни праздника, ни жизни. Отказываюсь от слов, созвучных с твоим именем. Выплевываю каждый твой взгляд на себя, как чаинку нашей встречи в Рафите. На каждой стене в квартире невидимый проектор транслирует. Убежать на турники, ну и там я дерусь с теми, кто пишет тебе реплай. Черти, коситесь, я один против вас. Тусовочка мне не помогает. Мои чувства лишние, чтобы его отбить. Мне хватит отваги, но не хватит, чтобы донести до корзины. Возвращаюсь к тебе, как в неприятельский лагерь, чтобы угнать лошадей. Разум бьет в спину огнем проебанных утех и одинаковых дней, когда я не мог спать и есть, не мог встать и лечь, и не понимал зачем. Ты должен беречься, говорит он мне. Думаешь, так бы вел себя наедец, но меня уже не спасти. Не хочу бороться с этой зависимостью, это самый сильный удар, который я когда-либо пропускал. Хочу еще получить. Хочу пересмотреть с тобой все сериалы, делать котлеты из чечевицы, своровать байки, растворить в офшорах, исчезнуть со всех учебных страниц. Готовлю себя к еще одной встрече, как к финальному акту Мисима.
Наряжаясь в доспехи, понимая, что поражение неотвратимо. Ты будешь так близкий, так глубоко внутри, что кажется, я превращусь в андрогина. Нет выхода из этой западни, и мы пойдем в кино на какой-то фильм. Но не удержать тебя таким бесным стилем. Все мои слова, как безделушки с рынка, могут случайно разбиться. Нет некому купить даже со скидкой. Пишу тебе, кажется, я опоздаю, прости. Закрыт вход на мою станцию, выхожу из сети. Что делать без тебя в этом мире, куда убежать от тоски? Воображение спит посреди окурков и недочитанных книг. Я не знаю, как быть. Папа, я говорил о тебе, меня не оттрак. На касте растерзает толпа, страшная сказка. Пытаюсь отсрочить финал, это главный бой в карте. Без ограничений по раундам, как умрет в ущелье, ищет охвату. Пишу этот диск, нашепчущий мне жизнь без тебя, голос закатом. Пусть мои песни будут страшнее куплетов Мальдорона, злее раскатом грома. Признание яд, который я лью в раскрытые глотки. Мое тело разворото, как сорванный цветок. Собирай меня в горсти, согрей в ладонях. Я впитаюсь в тебя и стану тобой, даже если ты будешь против.